Хочу небольшой отзыв оставить о сигнализации, которую я установил недавно. Starline A93 2CAN 2LIN. Вы знаете, конечно, супер, когда машина заводится с автозапуска. Сейчас я это вам продемонстрирую. Проснулись вы с утра, позавтракали, налили себе чашечку кофе, как в моем случае. Подходите к окну, не имеет значения какой этаж, в моем случае первый. Берете вот такой вот чудо-брелочек, зажимаете верхнюю кнопку, так чтобы и машину было видно. И машина заводится. Машинка работает. Так, а на брелке указана иконка с работающим двигателем. И она будет работать ровно 20 минут. А я дальше буду продолжать пить кофе. Всем советую установить сигнализацию с автозапуском. Не имеет значения какой фирмы, но главное, чтобы она заводилась от кнопки.